Здравствуйте. Вот в 20-е годы, когда утвердилась уже, термодинамика, помните, такая наука есть, термодинамика, в ней есть начало термодинамики, первое и второе. Первое начало термодинамики – это, собственно, закон сохранения энергии. Ниоткуда энергию получить нельзя, невозможность вечного двигателя. А второе начало – это, значит, невозможность вечного двигателя второго рода, так это называется. А вечный двигатель второго рода вот какой. Вроде бы энергию есть откуда взять. Вот, например, вода морей и океанов. Да? Давайте ее охладим чуть-чуть на 0,01 градуса. Сколько энергии получим? Ну, это, в принципе, возможно только в том случае, если у вас есть что-то более холодное, чем вода морей и океанов. Так называется. Невозможно получить, невозможен процесс, единственным, следствием которого является получение энергии за счет охлаждения какого-то тела. То есть превратить просто энергию в тепло невозможно. Запрещено законом. И он сразу, как только это утвердилось, вот эти вот положения термодинамики, сразу их стали пытаться нарушить. Вот идея такая появилась. Есть такой объект в механике, храповик и собачка. Если вы будильники разбирали, в них это есть. Да? Это вот такое колесо зубчатое, упорное, да? Вот вы его крутите против часовой стрелки и заводите пружину, да? А обратно она не прокручивается, потому что ее не пускает собачка. Вот она подпружиненная собачка, так щелк, щелк, щелк. Ну, знаете, такие штучки были у нас когда-то тогда, да, в будильниках видели. А не только в будильниках есть, они в ручных часах есть, где только нет, очень распространенные. И вот идея была такая, мысленный эксперимент. Берем храповик и собачку, и берем, вот присоединяем их к чему-нибудь, ну, какому-то такому перышку, да, легонькому перышку, а на него с разных сторон ударяются молекулы. Пум-пум-пум-пум. Броунское движение называется. Вот когда она ударяется в ту сторону, чтобы поворачивать храповик вот против его, по часовой стрелке, она не поворачивается, а по часовой стрелке поворачивается. Потом мы к этому храповику приделываем, блок и наматываем на блок веревочку и поднимаем груз, то есть совершаем работу, запасаем кинетическую энергию. И вот получается вот единственным следствием, да, получается, с чего? Получается, отдали молекулы ему свою энергию, они же отдали ему энергию, заставили вращаться храповик, подняли тело, и все. Вот попробуй это опровергни. Есть такие замечательные лекции по физике Ричарда Фейнмана, в них обсуждение вот этого вот мысленного эксперимента, почему же с помощью храповика и собачки нельзя получать энергию вот за счет только охлаждения вещества. Вот оно было, целая глава посвящена, так сказать, несколько параграфов. Там на это дело объясняется, что никак это не может быть, что в реальном случае вот будет обязательно подпрыгивать вот эта вот собачка, ее что кто-то должен возвращать обратно, там же пружинка будет какая-нибудь, да? Вот она будет создавать работу и так далее, и так далее. В общем, невозможно никак без этого обойтись. Так вот, настала эпоха современных технологий. Ну, я бы хотел сказать нанотехнологии. Тут, правда, это не нано, это такая микротехнология. Ее все-таки, эту технологию под микроскопом разглядеть можно. Взяли две маленькие бусинки. Маленькие бусинки, между прочим, используются в качестве наполнителя для различных пластических масс. Да, вот они, не напрасно были микроскопические. И вот одну бусинку как закрепили, она как ось вращения, а другая вокруг нее вращается. Ну, соответственно, чем-то соединена какой-то связью механической. И эти бусинки зафиксировали в магнитном поле. А магнитное поле, оно такое умное, следящий привод называется, да, компьютером управляет, что если вот у вас, эти бусинки-то они уже такие, как микроскопические, как частички туши в воде. Помните, такой опыт был по физике, броунское движение, капают, тушу в воду и под микроскопом рассматривают, как эти частички туши там, так сказать, мечутся. И вот это тоже, эти бусинки, в одну сторону им магнитное поле разрешает поворачивать, компьютер управляет, а в другую не разрешает. И вот таким образом с помощью компьютера из ничего вроде бы, да, можно получать энергию. Вот научились, вот все-таки храповик и собачка современными способами реализован, но он все равно не нарушает закон термодинамики. Вот как-то не крути. Но спортивное достижение сделано. Желаю вам удачи, всех вам благ.